просто напугать, оно бежит. Так, балерина к нам И скачет. всё, и вся процедура именно пошла на смарт. Да, Валеринка, идем. Идем, малыш, идем. Вон и малой на лавочке сидит. Ага. Что-то они на лавочке любят сидеть. Ну, зато безопасно сверху. Ну Если да. собаки прибегут, то они пробегут. Малый там сидит. Сейчас я ускорюсь. Что это, малой? Не боишься уже? Балерина. Сейчас мы тебе насыпем. Надо придумать, где поставить тарелку. Какой-то белый пришел. Где-то тут сюда, наверное, да? Если тут выкидывают, значит надо где-то... Да да, где-то в другом месте поставим, может. поставить. На меня он головой толкает. Валерий, Пошли. А малого, как же ж его туда притянуть? это маньяк. Ого, как дернул. Это какой-то маньяк именно. Ему И у него нужна- тоже глаз заклиненный с ему пленкой. нужна самка. Да? А Беллы нету, да? Ой, ну да. Да, что-то Белла пропала, наша собака вот так. По ночам я слышала, она гавкала. Эту ночью даже ее не было, не слышно было. Уже 3 или 4 дня она не приходит Вот и что-то. малой. Что-то не приходит. Подходи. Сейчас я тебе дам. Ну, обходит бордюр высокий. Вот подкрадывается. Подкрадывается, Саня. Подходи, подходи. От того мы вообще не знаем, что это за кот. Иди сюда, малыш. То подходит, то убегает. Малой, иди, что ты тормозишь? Куда ты? Наконец-то осмелился. Иди сюда. Я думаю, может тут и не выбросит тарелку. Не знаю. Я, кстати, принес вам и под водичку. Плохое место, проходное, тут все ходят. Мало ест, Таня? Да. Есть. Молодцы. А это оставила малому, побежала автова забирать. И она просто... Пожалуйста, смотри, он, видишь, ест. Ест тоже, видишь. Ну, подойти боится все равно. Воду под дерево, да, Сань, поставил. Ну, прям под дерево. Тарелку тоже вот под дерево поставить. Да? Да. Опа, попался. Все, чтобы он понял, что ему ничего не угрожает. Видишь, уже в руки можно взять, поймать. Что ты, балеринка? Ну, надеемся, может здесь не выбросит. Мурчит, мурчит, бегает. Она хочет и сама поесть, и ему, блин, хочет оставить. Сухой. Если сухой есть, еще Не знаю, вы скажите, может нам покороче видео снимать? Или наоборот подлиннее? Надо опрос устроить, там есть это, такая возможность.
в записях. Ну, я читал когда-то, что говорят, типа, не думайте об этом, типа, снимайте, ну, сколько есть. Как получается, типа, да? Все мы будем смотреть. Да. Ничего лишнего, говорит, не будет. Просто мы такие операторы, блин. Ну, пока да. Ну, может, дальше что-то изменится к лучшему. Пойдем. Надо обучаться. Как-то пойдем. Ладно, комментируем, Нам надо еще на рынок подписываемся, ставим лайк. Они довольны, мы тоже. Хорошо, ешьте, все, комментируем, подписываемся.